Hare Krishna. So we're reading from Srimad Bhagavatam, Canto 10, chapter number 8, text number 15. Сегодня мы читаем Шримад Бхагаватам, 10-ю песню, 8-ю главу, текст 15. And the chapter is entitled Lord Krishna shows the universal form. Глава называется Кришна показывает вселенскую форму. Bahuni santa namani. Rupani ca sutasya ce Guna karma nurupani Tannaham veda no janaha Ahuni santi santi namani Rupani ca sutasyate Guna karma nurupani Tanaham veda no janaha Bahuni santi namani Rupani ca sutasyate Guna karma nurupani Tanaham veda no janaha. Bahuni. Bahuni. Various. Разнообразные. Santi. There are. Существуют. Namani. Names. Имена. Rupani, forms, формы, cha, also, также, sutasya, of the sun, сына, te, your, твоего, guna karmi anu rupani, according to his attributes and activities. Соответствующие его качествам и деяниям. Тани. Them. Те. Те. Ахам. I. Я. Веда. No. Знаю. No джана. Not ordinary persons. Необыкновенные люди. Необыкновенные люди. Translation. So this is Garga Muni. He's speaking to Nanda Maharaj. Эти слова произносит Гарга Муни Нанде Махараджу. For this son of yours, there are many forms and names according to his transcendental qualities and activities. These are known to me, but people in general do not understand them. У этого твоего сына множество обликов и имен, которые соответствуют его трансцендентным качествам и деяниям. Я знаю их, но большинству людей они неведомы. Purport. Bahuni, the Lord has many names. Advaitam, Achutam, Anadim, Anantarupam, Adyadpuro, Purana, Purushopanaviyovanam cha. As stated in the Brahma Samhita 5.33, the Lord is one, but he has many forms and many names. It is not that because Gargaruni gave the child the name Krishna, that was his only name. He has other names such as Bhaktavatsal, Giridhari, Govinda, Gopal. If we analyze the Nirukti or semantic derivation of the word Krishna, we find that Na signifies that he stops the repetition of birth and death, and Krishna means Satartha or existence. Krishna is the whole of existence. Also, Krish means attraction and Na means Ananta. I'm sorry, Ananda or bliss. Krishna is known as Mukunda because he wants to give everyone spiritual, eternal, blissful life.
Unfortunately, because of the living entity's little independence, the living entity wants to deprogram the program of Krishna. This is the material disease. Nonetheless, because Krishna wants to give transcendental bliss to the living entities, he appears in various forms. Therefore, he is called Krishna. Because Garga Muni was an astrologer, he knew what others did not know. Yet Krishna has so many names that even Garga Muni did not know them all. It is concluded that Krishna, according to his transcendental activities, has many names and many forms. Комментарий Шрилы Прабхупады. Бахуни. У Господа много имен. Адвайта мачита манади мананта рупам, адьям пурана пурушам нава йова нам ча. Как утверждается в Брахма Самхите 5.33, Господь один, но у него множество обликов и имен. Гаргамуни дал ребенку имя Кришна. Однако это не значит, что это его единственное имя. У него есть другие имена, такие как Бхактавацала, Гиридхари, Говинда, Гопала. Нирукти, то есть семантика, слово «Кришна» такова. «На» означает, что он прекращает череду рождений и смертей, а «Криш» означает «саттарта» или «бытие». Кришна есть средоточие бытия. Кроме того, «Криш» означает привлекательность, а «на» означает «ананда» — блаженство. Кришну называют Мукундой, потому что он хочет дать всем духовную, вечную, исполненную блаженство жизнь. К сожалению, живые существа, обладая некоторой независимостью, хотят «депрограммировать» в кавычках программу Кришны. Это симптом их нездорового материального состояния. Но несмотря на это, Кришна, поскольку он хочет даровать живым существам трансцендентное блаженство, появляется в разнообразных обликах. Вот почему его зовут Кришной. Будучи астрологом, Гаргамуни знал то, чего не знали другие. И все же у Кришны столько имен, что все их не знает даже Гаргамуни. Иначе говоря, у Кришны, в соответствии с его трансцендентными деяниями, множество разнообразных имен и обликов. Чаксу унвилитам йена тасмай Шри Гуруве намаха. Шри Чайтанья манобистам стаптитам йена бутале свайм рупа кдаммайам дадати сва падантикам. Нама ом Вишну падая Кришна престая бутале. Шри Макти Бхакти Виранта свами итинамине. Намасте Сарасвати Деве. Горвани Пачарине. Nirvishesha Sunyavadi Pastyatyade Sutarine Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Ganadhara Srivasati Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Rama Rama. So when we say unlimited or many, many, it doesn't really tell you anything specific. Когда мы говорим много-много или даже безграничное, все равно это не дает нам более конкретного понимания. The most we can, understand from that statement, it is beyond what is normal. То есть все, что мы можем понять из такого подобного утверждения, это что-то сверх того, что мы привыкли считать обычным. So when you say Krishna is unlimited and he has many names and many forms, you can't imagine how many names or how many forms, even the number you can't even imagine. Поэтому, когда мы говорим, что Кришна безграничен или у него бесконечное количество имен и форм, то это означает, что мы просто даже вообразить себе не можем и даже конкретное число приписать, сколько это. Well, just like some people, they say God is great. Например, люди, некоторые заявляют, Бог велик. But what does that tell you? Ну а что это, собственно, конкретно вам говорит? He's better than the average. То есть от силы, ну, он как-то
чуть лучше, чем среднестатистический человек, которого вы знаете. He can do wonderful things. Какие-то удивительные вещи даже может делать. His activities are extraordinary and unimaginable. Его деятельность удивительная и невообразимая. But nothing specific. Но никаких подробностей. Just something which is of wonder or of awe and reverence. То есть это просто выражает некую эмоцию удивления, восхищения. So when you hear about what is the nature of those wonderful things that are beyond our ability to understand, then you can start to understand a little bit about the nature of this idea of unlimited and wonderful. Но когда мы слышим уже какие-то детали и подробности, то как именно Господь проявляет свою удивительную и невообразимую природу, то наше понимание его невообразимости и удивительности становится чуть больше. Sometimes it's written, it says God has no name. Иногда звучат такие утверждения: у Бога нет имен. I mean, Prabhupada mentions that in many lectures, God has no name. И сам Шрила Прабхупада даже произносит: у Бога нет имен. But then he also says God has many names. Но при этом он говорит: у Бога много имен. So are they contradictory? Является ли это противоречием одно с другим? The understanding is God has names in relationship to his qualities, activities, forms, devotees. Понимание таково, что у Бога есть имена, и все они связаны с его деятельностью, формами, качествами, его преданными. Pastime places. Местами, где он совершал игры. So all the names of God are related to one aspect of his nature. Таким образом, все имена Бога связаны с одним из аспектов его природы. And because God interacts unlimitedly in every sphere of existence and is the source of all spheres of existence, He has unlimited names. И поскольку Господь вступает в взаимоотношения безграничным образом в различных обстоятельствах, которые тоже безграничны, то получается, что у него бесконечное количество имен. But the name Krishna is the most interesting and the most mysterious. Но вот из всех этих имен имя Кришна является самым интересным и таинственным. It's mysterious because it contains everything else of the absolute truth within that name, Krishna. Почему оно интересно? Потому что все, что включает в себя абсолютная истина, вложено в это имя. Although all the names of the Lord are unlimited, несмотря на то, что любой из имен Верховного Господа безграничен, they have no material source. They are completely transcendental, spiritual, and relate to Him in and different aspects of his existence. Они полностью трансцендентны, духовные и, соответственно, безграничны, и каждая из них связана с одним из аспектов его бесконечной деятельности. The perfect name is Krishna. Но самое совершенное имя — это Кришна. It's the complete name. Это самое полное имя. Just like we say, there is variegatedness, or there is a variety within each of the categories of life. Как, например, мы можем сказать, есть большое разнообразие внутри каждого из видов жизни. You see, every category has many aspects or many varieties within the same category. То есть даже в одной и той же категории есть очень много аспектов, тонкостей, деталей, которые делают дальнейшее различие. So many varieties of food, so many varieties of cars, so many varieties of people, so many varieties of colors, so many varieties of colors of the same color. Видите, допустим, среди машин большое разнообразие машин, среди в одной категории пища есть огромное количество видов пищи, разные цвета и так далее, и так далее. But in the word Krishna, as or we might say in the name Krishna, everything is contained within that name itself. All varieties, all forms, all pastimes, all activities, everything is in the name Krishna.
Кришна. Но когда мы рассматриваем имя Кришны, то в это имя включается абсолютно все. Все его различные разнообразия, касающиеся его форм, его деяний, его качеств, абсолютно все туда уже включено. That's why they say Krishna is the perfect and most complete name of God. И поэтому звучит утверждение, что Кришна является самым совершенным и самым полным из всех имен Бога. Other names of God are complete and perfect, but they're very specific in the way they explain the definition. Just like Govinda means one who gives pleasure to the cows, the lands, and the senses. А другие имена, несомненно, тоже полны и совершенны, но они больше объясняют какой-то конкретный аспект качеств Господа. Например, Говинда. Это означает тот, кто дает блаженство коровам, земле и чувствам. When you hear a particular name of Krishna, it refers to something about Krishna or some qualities, activities about Krishna. Когда мы слышим какое-то из имен Кришны, оно обычно относится к какому-то конкретному качеству или аспекту Кришны. Well, because God is all attractive, in other words, when one knows God, one immediately, naturally, without any extra effort, becomes attracted to God. Поскольку Господь всепривлекателен, или иными словами, когда человек понимает, насколько замечательный Бог, он естественным образом привлекается к Нему. That's why they say the perfect name for God is Krishna. Именно на этом основании мы делаем вывод, что самое совершенное имя Бога — это Кришна. When you say God, that word can be defined in many ways. Когда мы произносим слово Бог, в это слово можно вкладывать очень многие различные значения. One who is a ruler. Тот, кто повелитель. One who is a controller. Управляющий. One who is powerful. Могущественный. So you can put different definitions in the relationship to the word God. Таким образом, можно разные соответствующие определения дать вот этому слову Бог. When you say the supreme God, then you get more specific about that control and that power. Но когда мы произносим Верховный Господь, то это уже больше уточняет и указывает на его положение в отношении могущества. But in the word God or supreme God, it's kind of devoid of all the qualities of God in the sense that it doesn't really explain the varieties of the nature of God. Но когда мы просто произносим Бог или даже высший Бог, то это все равно конкретно не дает нам понимания глубины величия Бога и разнообразия его видов могущества. That's why when you chant Krishna, you're actually, or you can, if you use the word Krishna to describe God, you include everything, both material and spiritual. Поэтому, когда мы воспеваем или произносим имя Кришны, тем самым мы включаем из всех значений все значения в это имя, все, что касается духовного или материального. Is there anyone who's all attractive? Есть ли кто-то другой, кто является всепривлекающим? You can find people, or even great personalities, or even what we say, great manifestations that are attractive, but one who is all attractive? Вот, мы можем найти каких-то великих людей, или даже великих личностей этой вселенной, или даже великие воплощения, но найти среди них такую, которая была всепривлекающая для всех. So Krishna is the perfect name of God because he is that person who is all attractive and has all attractive qualities, names, forms, pastimes, activities, everything about Krishna, the word Krishna refers to the absolute truth completely. Поэтому имя Кришна является совершенным именем Бога, потому что он проявляет свою привлекательность во всех отношениях. And when it's also mentioned in the Shastras that if you chant 1,000 names of Vishnu, it's equal to one name of Krishna.
А также в шастрах дается описание, что когда человек повторяет тысячи имен Вишну, это повторение равносильно повторению одного имени Кришна. And if you chant three names of Ram, it's equal to one name of Krishna. Или три раза повторить Рам, это равносильно единократному повторению имени Кришны. Now that's hard to understand. Это тяжело осознать, как это. All the names are transcendental. Ведь все же именно трансцендентны. But there is the source of everything, which is the source of everything material, as Krishna says in the Bhagavad Gita, "Aham Sarvasya Prabhu." I am the source. But in that source understanding, Krishna name is the source of all aspects of the Godhead completely, perfectly. Но есть источник всего, как, например, в Бхагавадгите Кришна говорит «Ахам сарвасья прабаво», я источник всех материальных и духовных миров. Поэтому следует понимать, что имя Кришна включает в себя как источник всего все остальные. Here Prabhupada mentions certain characteristics that can be applied to the name of Krishna. Where? In the purport. Which part? Well, I'll explain that. Okay, let's go on. Here in this purport, there is certain characteristics that can be applied to the name of Krishna. I thought you were reading from. No. Okay. Здесь в комментарии Шрилы Прабхупады к сегодняшнему стиху он объясняет свойства, качества. Некоторых из имен Кришны. It's like it's mentioned here, Krish means one who is existence. All of existence means Krish. Например, дается такое объяснение, что частица Криш означает все существующее, существование. And it's also mentioned here that Krishna means, or na signifies repetition, stops the repetition of birth and death. А также другое значение Кришны – это тот, кто прекращает повторяющееся рождение и смерти. So, another name that is applied is that the word Krishna stops the repetition of birth and death, samsara. То есть, таким образом мы узнаем, что одно из значений слова Кришна – это тот, кто останавливает, прекращает повторяющееся рождение и смерти. And also Krishna means attraction. А также частица Кришна означает привлекательность. And na means ananda or bliss. А на указывает на ананду или блаженство. So these are a few of the, what we say, specific meanings that can be applied to the word Krishna. И вот таковы всего лишь некоторые из конкретных объяснений, касающиеся имени именно этого имени Кришны. So why do we chant Krishna's name? What is the actual meaning for us when we chant the name of Krishna? Так вот, когда мы сами воспеваем имя Кришны, каково же с каким пониманием, как мы должны понимать значение этого имени? Of course, when you're chanting the names of the Lord, you're glorifying the Lord. Несомненно, когда мы воспеваем любой из имен Господа, мы тем самым прославляем Господа. And when it's done with attention, you're purifying your heart. А если мы повоспеваем это еще и внимательно, то такой процесс очищает наше сердце. When it's done with full devotion, you're actually accelerating that purification very fast. А если еще ко всему этому добавить и преданность, то скорость очищения ускоряется значительным образом. But Bhaktivinoda Thakur gives the meaning of the name Krishna for devotees when they chant. Вот, например, Бхактивинод Такур объясняет значение имени Кришны для преданных для того момента, когда они должны воспевать. He says that when we're chanting Hare Krishna, we're asking Krishna, please engage me in devotional service. Он, в частности, объясняет, когда мы воспеваем имя Кришна, то тем самым мы обращаемся к Господу, пожалуйста, займи меня в преданном служении тебе. There's a request
that comes with the expression of chanting the name Krishna. Иными словами, вместе с воспеванием святого имени Кришны обязательно прикладывается и просьба. Let me engage in your devotional service. Иными словами, пожалуйста, позволь мне заняться преданным служением тебе. Now, Prabhupada makes the point here: the living entity has a little independence. Шрила Прабхупада объясняет: у каждого из живых существ есть небольшое чувство выбора, свободы. Krishna is called Swarat. Кришну называют Сварат. That means he is fully and completely independent. Это означает, что он целиком и полностью независим. Nityo nityanam chaitanas chaitananam ekubahunam viradati kaman. That no one is greater than, and no one is equal to Krishna, and he is the source of all living entities, and he is the maintainer of all living entities. Никто не является выше, чем Кришна, или не находится даже на одном и том же уровне. Более того, он является единственным тем, кто поддерживает все остальные живые существа. And because we're part and parcel of Krishna, we also have what is called minute, or some element of independence also. И поскольку мы являемся неотъемлемыми частичками Кришны, как результат, в нас уже по умолчанию заложено вот это небольшое чувство, желание собственной независимости. And because we're in the material world, that means at one point we misused our independence and came here. И тот факт, что мы сейчас в материальном мире, доказывает то, что однажды, когда-то, мы неверно воспользовались этой независимостью. And now Prabhupada says that Krishna has a program for bringing back all living entities to his lotus feet in devotional service. In other words, to regain our position in the spiritual world. И, как объясняет в комментарии Шрилы Прабхупады, сейчас у Кришны есть программа, следуя которой он возвращает живых существ к своим лотосным стопам, чтобы они могли заняться преданным служением ему. But Prabhupada makes the point, we have another program. Но Шрила Прабхупада при этом отвечает, у нас свои собственные планы. We still maintain this idea of independence separate from the program of Krishna. Иными словами, мы сохраняем свои собственные планы, сохранять независимость отдельно от планов Кришны. And because of that, we struggle in devotional service. И именно поэтому мы, для нас преданное служение представляет таким трудным. And Krishna, devotional service is really easy. Если разобраться, преданное служение очень чрезвычайно просто. Prabhupada said it's so easy, you'll miss it. Шилпада говорит, оно такое легкое, пожалуйста, не упускайте эту возможность. In other words, it's not what you think it is. It's really simple. То есть, иными словами, это не то, что мы себе насочиняли в голове, это очень просто. It means to glorify the Lord. Это, по сути дела, сводится к тому, чтобы прославлять Бога. And use whatever Krishna has given you to serve him. That's и использовать то, что Кришна вам дал, чтобы служить этим ему. That's it. That's вот the и whole все. Thing. Вот и все к этому и сводится. But we have a tendency, we like to glorify the Lord. Конечно, мы любим прославлять Бога. Because that makes us happy. И просто потому, что нас это But делает счастливыми. When it comes to using whatever we have in devotional service, we give Krishna maybe 50%. Но когда дело доходит для того, чтобы все, что у нас есть, использовать в преданном служении, мы от силы даем Кришне 50%. Prabhupada was sitting on his lecture, giving a class to his devotees, and he was saying, "You have to become 100% Krishna conscious." Однажды, когда Шрила Прабхупада давал лекцию, обращаясь к преданным, он сказал, вы должны стать на 100% сознающими Кришну. And then the devotees were looking like very unhappy. И в ответ лица преданных отражали то, что они не очень-то довольны такой просьбой. So Prabhupada said, all right, 90%. И Шрила Прабхупада сказал, ну хорошо, 90%. So the unhappiness didn't change. Так вот, чувство несчастья на их лицах не изменилось. So Prabhupada said, all right, 80%. И Шрила Прабхупада сказал, ну хорошо, ну 80%. Become 80% Krishna conscious. По крайней мере, на 80% станьте сознающими Кришну. And still that didn't go over so good. И все равно это так глубоко не зашло в них.
So then Prabhupada said 70%, no less, and he got off the Vyasasana and walked off. И он сказал, хорошо, 70% и не меньше. Встал с Висасаны и ушел. So there's where the success is. Вот в этом и состоит успех. It's in the mercy of the spiritual master. Так можно достичь успеха по милости духовного учителя. Yeah. So that's what it makes it easy. Вот именно это, этот аспект делает нам значительно легче. So все, что нам нужно, это просто строго следовать наставлениям духовного учителя, занимать все в служении Кришны, воспевать его святые имя. И следуя такой программе, наш скорость нашего духовного прогресса будет очень быстрой. So, again, back to the name Krishna. Итак, снова возвращаемся к рассмотрению имени Кришна. That by chanting with attention and devotion, how can you get attention when you chant? Вот, необходимо воспевать внимательно и с преданностью. Так вот, вопрос звучит такой, как же нам внимательно воспевать? Иногда нам даже удается захотеть, дай-ка я внимательно почитаю, но даже в это время мы обнаружим, что это фактически невозможно. Can you force attention? Можно ли силой заставить себя быть внимательным? Up to a point you can, but you can't keep that forced attention. До какой-то степени можно насадить это извне, но долго это так поддерживать вряд ли удастся. What makes attention constant? Так вот, что же делает внимательность постоянной? When you have no more material desires. Ответ, когда у нас больше нет материальных желаний. Now, as we reduce and ultimately eliminate our material desires, it becomes more easy and natural to keep your attention on Krishna. По мере того, как мы уменьшаем и в конце концов полностью избавляемся от материальных желаний, по мере этого нам будет становиться все легче и легче концентрироваться на внимательном повторении. Yeah, so just like that one song. What was that song? I was singing it this morning when I woke up. Gauranga bolite habe, habe Gauranga bolite habe, pulaka sarira, kabalite habe, visaya chadia kabe, suda manahami. Visaya means sense gratification. Сегодня утром я проснулся, и у меня в уме звучала вот эта песня, которую я напевал все утро, «Гауранга булите хабе». И в частности, там есть такие слова «бишая». А «бишая» означает «чувственное наслаждение». In that song, Narottam Das Thakur is praying, when will I give up sense gratification? В этой песне Narottam Das Thakur молится, когда же мне удастся оставить стремление к чувственному наслаждению? When will I get tired? Когда же я наконец устану наслаждать свои чувства? Prabhupada said, life after life, we're simply trying to enjoy this body and these senses. Шрила Прабхупада говорит, мы жизнь за жизнью продолжаем удовлетворять свои чувства в разных телах. And we're simply becoming frustrated. И мы просто разочаровываемся. And still, but we can't give it up. Но само желание мы все равно не отбрасываем. So, devotional service becomes a real struggle, very difficult. И вот на фоне всего такого процесс преданного служения становится очень тяжелым, трудным. So, as soon as we give up the desire to try to enjoy separate from Krishna, then Krishna consciousness becomes so easy and so nice. Но как только мы сможем отбросить желание наслаждаться независимо от Кришны, сам процесс преданного служения становится таким легким и таким замечательным. And then one becomes fixed in the process of devotional service. И мы тогда сможем утвердиться в следовании пути преданного служения. So how do you give up material desires? Так как же нам избавиться от материальных желаний? It's not so easy. Это тоже не так-то просто. There's two ways. Есть два способа. Just don't pay attention to...
Например, прекращать обращать на них внимание, на эти желания. Just like if somebody's bothering you all the time. Например, кто-то зудит, нудит вас, отвлекает постоянно. Say somebody's sending you emails you don't like. Например, кто-то посылает вам электронную почту, которая вам не нравится. You might read one or two of them, then you realize, oh, this person is just nonsense. Можем, конечно, поначалу прочитать одну, но два из них, но потом мы понимаем, какой же глупец этот человек. So then you stop answering the, reading the emails. И в конце концов мы не то, что прекращаем отвечать, но даже вообще читать эти письма. As soon as you see the name, you delete the email before you open it. То есть, иными словами, как то, что только мы видим адресат нового письма, то мы сразу, не считая, даже удаляем. Now that person might continue to send you emails, but it's like for you, you're not getting anything, so it doesn't. Nothing's happening. Ну, то есть этот человек может даже продолжить обильно посыпать своими письмами вас, но фактически вас это даже вообще не касается с самого начала. So after a while, you know, you're free from the harassment that comes by way of these emails. И в конце концов вы освобождаете от этого чувства, что кто-то вас докучает, которое раньше приносили чтение этой письма. So, but then after some time, after stopping for a while. Но через какое-то время, когда это все прекращается, через какое-то продолжительность времени, наконец, опять снова придет письмо от этого человека, и мы подумаем, так, может быть, что-то уже на другую тему. Майя постоянно нам электронную почту посылает. Пожалуйста, прочти мое письмо. And she knows how to make different types of emails with different types of words, which mean the same thing, but using different words. И Майя очень искусна в том, чтобы, используя разные слова, словосочетания, но по сути дела смысл несет тот же самый все это. So after some time of not opening your Maya emails, you decide maybe there's a different one there that's. И вот через какое-то время, после того, как мы прекратили открывать имейл от Майи, мы опять получаем свеженькое что-то от нее, думая, ну, может быть, здесь что-то новое, по-другому написано. Then you read it again, it's the same thing. И мы читаем и видим, боже мой, то же самое. Господи. Майя. Опять Майя. The material life is like that. We give it up for a while, but then we think, maybe it's a little different now. Since I gave it up. Вот такова суть материальной жизни. Мы можем вначале от нее отказаться, но потом, по истечении времени, мы можем подумать, столько времени прошло, может, что-то изменилось, дай-ка проверю. Let me try it. Maybe if I try it from a different angle, it's not so bad. Может быть, я просто с этого угла зрения не пробовал подойти к этому. И дай-ка посмотрим. And that just. Hare Krishna. Hare Krishna. And that just destroys our ability to stay fixed on Krishna. И это разрушает нашу способность продолжать быть сосредоточенным на Кришне. So when we say no to Maya, we have to realize that Maya is all not going to say no to us. So. И поэтому, когда мы решаем сказать Майе «нет», мы должны четко осознавать, что сама Майя нам «нет» не скажет. So keep saying, that's why Prabhupada says here, Krishna has a program, but the living entity wants to deprogram Krishna's program. Вот, и, например, Шрила Прабхупада в комментарии говорит, кроме того, к сожалению, живые существа, обладая некоторой независимостью, хотят депрограммировать, в кавычках, программу Кришны. So how to know the program? The Krishna's program is that he wants every living entity to go back home, back to Godhead. That's his program. Как же нам понять, какова программа Кришны? Очень легко. Его программа — это вернуть всех живых существ домой назад Богу. But connect with that program and stay with the program is our struggle in devotional service. Но как связать себя с программой Кришны и более того, как оставаться в рамках этой программы? Вот это и составляет суть нашей борьбы. So even though we're chanting Hare Krishna, и даже несмотря на то, что мы повторяем Hare Krishna, if we're not following the other rules and regulations,
если мы не следуем другим правилам и предписаниям, then make up the process of devotional service, которые включаются в процесс преданного служения, we're not purifying ourselves enough where we can actually stay fixed in chanting Hare Krishna. Мы недостаточно тем самым себя очищаем, и что помогло бы нам быть более сосредоточенным на воспевании святых имен. So we, that's why Prabhupada said, if you're chanting Hare Krishna and you're not following the process, he says you're cooking with smoke. Поэтому Шрила Прабхупада говорит, что когда мы воспеваем Хари Кришну, не следуем процессу преданного служения, это все равно, что мы готовим не на огне, а на дыме. You might say, well, I'm cooking, and there's wherever there's smoke, there's fire, right? They say that. Мы можем подумать, ну подождите, я ведь готовлю, и там, где дым, значит, есть и огонь, не так ли? And Prabhupada said, yes, you may say that, but then breakfast will take 300 years to cook. И Шилпада отвечает сам, да, конечно, это так, но в этом случае время того, чтобы приготовить завтрак, займет 300 лет. I have a lot of smoke. У меня так много дыма. So, therefore, one has to be very conscious of those things that are taking away, us away from becoming absorbed in our devotional service. Поэтому мы должны очень внимательно относиться к тем вещам, которые имеют это свойство отвлекать нас от процесса преданного служения. And regularly hearing the glories of the Lord. И продолжать регулярно слушать славу Господа. Because chanting Hare Krishna, although it's enough, it's only enough when you're on the purified platform. Until you get to the purified platform, other activities of devotional service are required. Дело в том, что воспевание святых имен говорится, что достаточно, но это достаточно лишь на уровне, когда мы же полностью чисты. А пока мы не добрались до этого уровня, нам требуется помощь этого процесса. Just like if you're sick, как, например, если мы заболели. You have to take both medicine and diet. Proper medicine, proper diet. Нам необходимо, когда мы больны, не только принимать лекарства, но и следовать рекомендованной диете также. If you keep your same diet, and then you take the medicine, your medicine might not be so effective. Если мы будем только лишь принимать лекарства, но не менять свою диету, то само лекарство, может быть, не сильно возымеет действие. So usually with the doctors, generally, anyway, most of them, they always, when they give you medicine, they give you suggestions on what diet you should follow also. Обычно врачи, чаще всего, когда они выписывают какое-то лекарство, вместе с этим они предписывают определенные диеты, которые при этом нужно следовать. And so that's the complete cure. И в этом случае это будет полноценное лечение. So in the same way, when we're practicing Krishna consciousness and we want to purify our chanting, where we become absorbed in chanting the holy name, then we have to also follow the regulative principles very carefully and regularly hear the glories of the Lord. Поэтому, когда мы следуем процессу преданного служения, который начинается с воспевания святых имен, нам необходимо также и внимательно, строго следовать всем правилам и предписаниям, что поможет нам улучшить качество воспевания. Because hearing the glories of the Lord is the internal energy of the Lord, and it's represented by Srimati Radharani. The holy names. No, the activities of the Lord are the, you know, the pastimes of the Lord. The activities of the Lord are the internal potency of the Lord. Понимая при этом, что деятельность Господа находится целиком в рамках внутренней энергии Господа, олицетворение которым являются Шримати Радарани. So that is called Sarup Shakti. The Shakti means energy, and the energy of the Lord, you know, on the spiritual energy, is personified by Srimati Radharani. Это называется Сваруп Шакти, и то есть энергия, и энергия, которая всем руководит в духовном мире, она олицетворением ее является Шримати Радарани. So Krishna without Radha is not complete. Таким образом, Кришна без Шримати Радарани не полноценен. At least for the Gaudiya Vaishnavas. По крайней мере, согласно взглядам Гаудия Вайшнавов.
Okay, any comments or questions? Есть ли какие-то вопросы или комментарии? Yes. Подождите. Большое спасибо за лекцию. Вы упомянули один способ, как можно не поддаваться влиянию чувств, это просто ну, delete, игнорировать. А второй? You mentioned just only one way of controlling our senses is simply by ignoring the emails. But what's the second one? You did the second one is become absorbed in devotional service. А второй – это погрузиться в сам процесс преданного служения. And there's the positive and there's the secondary. When I mentioned the secondary, the positive is just become absorbed. То есть есть положительная такая альтернатива, а есть такой второстепенный тоже процесс. И тот, который я объяснил, является второстепенным. Prabhupada said, you know, when you bring in the sun, then all darkness goes automatically. Как Шрила Прабхупада объясняет, дает аналогию, когда светит солнце, то вместе с этим вся тьма, естественно, устраняется. That's the recommended way, but for many of us, we need to also learn how to avoid those things that are not that are keeping us away from Krishna consciousness. Это прямой и самый лучший способ, но для нас в нашем положении нам неплохо также знать и вот этот второй способ, чтобы знать, как не быть под влиянием вот этих всех вещей, которые уводят нас от сознания Кришны. So if you're determined and you have that determination, поэтому если вы решительно настроены, есть у вас эта решительность, then you can fully push back the effects of the negative simply by emphasizing the positive. То тогда человеку удастся отбросить все влияние негативного просто благодаря тому, что он решительно следует позитивному. But it takes fixed determination. Но для того, чтобы идти таким путем, требуется огромная и решительность такая. Tesham sattatam. What is that verse? Tesham gyanatam atama. No, tesham. It's 7:28 in the Bhagavad Gita. Do we have a Gita? 7:21 Bhagavad Gita. Tesham. Посмотрите. Kattatam papam gyanatam purna karmanam. Tvaidanda mohan nirmukta bhajanti mam dritha vritaha. Yesham tvantvagatam. Dritha vritaha means firm determination. Dritha vritaha в этом стихе 7:28 означает полная решимость. But the verse is saying that only when one is has somehow or other in this life and previous life destroyed all the reactions of his pious and impious activities, only then can they become dṛṭhā-vṛtaḥ or fixed in devotion. Но сам стих указывает на то, что тот, кто в этой жизни и в прошлых жизнях уже успел разрушить последствия своей греховной и даже благочестивой деятельности, только в этом случае он сможет достичь этого уровня dṛṭhā-vṛtaḥ, полной решимости. So to become firmly determined is a feature of destroying our reactions of sinful and pious activities in this life and in previous lives. Таким образом, вот это свойство решимость является проявлением, результатом полного разрушения последствий наших грехов и даже благочестия в этой жизни и в прошлом. And not only impious, but pious results too, because pious activities can cause one to want to simply attain a better material position. И обратите внимание, мы говорим не только о греховном, но и благочестивом, потому что благочестивая деятельность может зародить нас желание наслаждаться просто лучшей жизнью. So then one's determined. Then one can be absorbed. И вот если такая решимость уже развилась, то тогда можно быть поглощенным вот этим положительным аспектом. Следующий вопрос. От Матаджи вопрос хотела задать. Нет, не вы. Вы передайте просто вперед. Впереди Матаджи. А вот такая сильная привязанность к Махапрасаду и такому вкусному просаду, это то желание, от которого надо стараться освободиться или нет?
If we have a strong attachment to nice and tasty prasad, is it a good desire or a desire that we should get rid of? Well, it's a good desire, but when the prasadam is not tasty, then you should accept that the fact that it's still prasadam. То есть само по себе желание это хорошее, но если вдруг окажется прасад не очень вкусным, все равно мы должны помнить, что это прасад. И относиться к нему соответствующе. Прасад — это абсолютная вещь. And if you like tasty prasadam, that's wonderful. There's nothing wrong with that. But if somebody gives you some prasadam, and that's all there is, and it's not so tasty, and you have to eat, then you think, oh, I'm not going to eat because it's not tasty. То есть быть приязным к хорошему и вкусному просаду — это здорово, но если вдруг в определенной ситуации кто-то угостит нас просадом, и ничего больше нет, и этот просад не очень-то и вкусным, и мы вдруг решаем, да не, потому что он невкусный, я не буду его есть, то это уже нехорошо. You can like nice tasty prasadam, but you should also accept the fact that prasadam may not be so tasty, but it's still prasadam. Это хорошо, что вы любите вкусный просад, но вы должны принять тот факт, что иногда просад не будет вкусным для вас. Prabhupada used to give darshans in the evening, and then when he would give darshan at the end, they would bring him a big plate of mahaprasadam. В свое время Шрила Прабхупада проводил вечерние даршаны, и по окончанию даршана ему приносили большую тарелку махапрасада. And Prabhupada would be sitting there, and all the devotees would be there, and he would honor a little bit, and then he would give it to a servant and tell him, "Okay, you pass it out to the devotees." И тогда Шрила Прабхупада немножко вкушал вот этого махапрасада, потом отдавал слуге и просил его раздать каждому по чуть-чуть. So when the devotees were passing it out, one devotee said, "Well, I want this one, I want this one, I want this one." И вот так вот он слуга проносил тарелку, и преданные так вот показывали: вот это вот хочу или вот это вот. So after a while, Prabhupada saw that they were just pointing to different kinds of prasadam they liked. И Шрила Прабхупада в конце концов заметил, что преданные просто выбирают, избирательно относятся к разным просаду. So one night Prabhupada said, "All right, now you take it and you mix it all together." И однажды вечером Шрила Прабхупада сказал: "Возьмите все это, свалите в одну кучу и размешайте все. Then you distribute it. И вот такими кусочками раздавайте." So he wanted to give us a message that prasadam is absolute. То есть тем таким поступком он хотел дать нам понять, что прасад является абсолютным. Yes, in the back there. Yes. Сзади там. Мне вот вопрос, возвращаясь к решимости, да, можно ли решимость в этой жизни вот развить, да, или это все-таки оно с прошлой жизни, то есть ну, идет как бы благочестие нарабатывается. The question is, can we develop our determination just in one lifetime, or still it has to be connected to the deeds, good deeds in our previous life that we started, that process of development from the previous lives? That's what the verse says. It says that one who's only one who dridha vritaham means not determination, means firm determination. В этом стихе, который мы процитировали, звучат эти слова дридха вратаха, то есть не просто решимость, а твердая уже решимость. That determination, and that's not broken by any circumstance. Вот такая твердая решимость, она уже не разрушается ни в каких ситуациях. So the verse refers to that type of determination. Вот этот стих. Он говорит про такую решимость. So to the degree one is free from the reactions of sinful and pious activities, to that degree they are determined in Krishna consciousness. И, соответственно, мы понимаем, что ровно настолько, насколько мы свободны от последствий греховной и даже благочестивой деятельности, ровно настолько в нас развивается такая твердая решимость. It's all a matter of degree, but when you're completely free, then you're fixed in firm determination. То есть это вопрос, как сказать, уровня развития. Но когда мы полностью уже свободны от последствий, то тогда уже мы полностью утверждены в этой решимости. Mm-hmm. So you can be free, but not completely free, and then you can't reach full determination until you become completely free. То есть вы можете свободны, но все равно еще не до конца свободны. Поэтому пока что вы не можете достичь вот этой самой твердой решимости и будете дожидаться, пока, наконец, не очиститесь.
Yeah. It's all a matter of degree. То есть это вопрос разных уровней. But the verse is talking about complete fixed determination. Но сам стих описывает именно уровень полной уже решимости. You can read the purport, and it's in Bhagavad Gita 7:28. Это вы сами можете прочитать этот стих и, соответственно, комментарий. Это Бхагавад Гита 7:28. Хари Кришна, по поводу 70% можете уточнить, что Прабхупад имел в виду? Это больше как шутка, вот эти 30% скидка была, или это означает, что преданные они могут вернуться в духовный мир, ну, по милости Прабхупада, не с высоких уровней преданных служений, то есть с уровня низких? Could you please little bit explore on that 70% surrendering that Srila Prabhupada gave concession to the devotees? Does it mean that devotees may come back to Godhead by His mercy, even not from the higher level of their devotion? Or what does it mean, 70%? Well, Prabhupada never explained it. What even to be fully Krishna consciousness is described, that one is in a state of trance or samadhi, and is absorbed in all the activities of that state. In other words, they're oblivious to pretty much everything else around them. Шрила Прабхупада подробно в той ситуации дальше это не объяснял, но в принципе мы можем рассуждать так, что полное сознание Кришны подразумевает полное погружение в сознание Кришны, то есть некое состояние транса, что подразумевает, что вы полностью уже не отвлекаетесь ни на что другое материальное. Just like love of God has 8 stages. Как, например, любовь к Богу проходит через 8 стадий. Now it says you can fall down from the platform of love of God. Например, вот есть утверждение, что можно пасть даже с уровня любви к Богу. If you commit offenses. If you commit offenses. Но это происходит, если вы совершаете оскорбление. You know, examples of, you know, Jai and Vijay falling from the spiritual world because they committed an offense to the four Kumaras. So although that was Krishna's arrangement, still the point is made that, you know, even on a high platform one can fall down. И примером тому является то падение Джая и Виджая за то, что они совершили оскорбление четырем кумарам. Хотя, естественно, мы знаем, это все устроил Кришна, но тем не менее, эта история произошла показательно для всех нас. It explains that one, only when one sees Krishna face to face, then there's no fall down. И эта история, в частности, дает понять, только лишь когда мы видим Кришну лицом к лицу в этой ситуации, мы не падаем. Бхактивинода Такур explains that stage of absorption, seeing Krishna face to face, there's no chance of offenses and there's no chance of falling down. И Бхактивинода Такур объясняет, что именно только в этой ситуации, когда мы видим Кришну лицом к лицу, не может быть и речи о совершении каких-то оскорблений, и, соответственно, о никаком падении речи не идет. So just like Krishna is unlimited. Подобно тому, как Кришна безграничен, devotional service is unlimited. И само преданное служение тоже не имеет границ. And purification is unlimited. И процесс очищения тоже безграничен. You can become purified, вы можете очиститься, and then you can become more purified. А потом идти еще дальше, можно очиститься. So it's anandam bhuri vardhanam, it's unlimited ocean of purification. Таким образом, Ананда Будди Варданам, то есть это безграничный океан возможности очищаться. So if you can reach the beginning of love of God, you're purified. То есть если вы только начали достигать уровня любви к Богу, это вы начали очищаться. But that doesn't mean your love of God is like Srimati Radharani or Radharani's love of God. Но это вовсе не означает, что уровень вашей любви к Богу находится на таком же уровне, как у Шримати Радарани, допустим. Still, you're Krishna conscious. Но тем не менее, все равно можно уже сказать, что вы в сознании Кришны. So even Krishna consciousness, there's different levels of what we say. Spiritual absorption. То есть, казалось бы, уже на чистом уровне, то есть сознание Кришны, даже там есть различные уровни духовного погружения.
So we can use that as an understanding that, yeah, Prabhupada said, at least make it the love of God. You may not make it to the level of the gopis, but at least make it the love of God. То есть, например, как мы можем это понять, что хорошо, вот эти 70%, ну ладно, если не уровень любви, который испытывали гопи, но, по крайней мере, должна быть все-таки любовь к Богу. Yeah. Okay. Давайте последний. Thank you for the class, Maharaj. А вот мы, Прабхупада говорит, что надо реализировать Брахман, Параматми, Бхагаван. А Говорит, что надо. А? Говорит, что надо реализовывать. Ладно, продолжайте. Бхагаван. А Бхагаван притяжает всех совершенств. Да. А вот это имя Кришна тоже притяжает всех шест. К тем разника, потому что Бхагаван, ну, то же самое, как Кришна, своем Бхагаван. Да. Да? Я хочу понять, есть ли разника между это имя Кришны, Бхагаван, и самое имя Кришны? Есть ли какая-то разница? В энергии, что-то, я не знаю. Is there any difference between Krishna Bhagavan and his name Krishna? Krishna. Is there any difference between the word Bhagavan? Between Krishna being Bhagavan and his name Krishna. Is there any difference? Yeah, Prabhupada said there's many persons you can also refer to as Bhagavan. Шрила Прабхупада говорит, что много есть других личностей, кого можно назвать Бхагаваном. Бхагаван means one who's complete in all six opulences. Бхагаван — это тот, кто обладает в полной мере всеми шестью достояниями. Sometimes we say Bhagavan Shiva, Bhagavan Narada. Иногда Шиву или Нараду называют Бхагаваном. But then there's the supreme Bhagavan, who is the source of all the other Bhagavans. Но среди всех Бхагаванов есть высший Бхагаван, являющийся источником остальных Бхагаванов. That's why Vyasadeva, when he put Bhagavad Gita in writing, he uses the word Sri Bhagavan Uvacha, not Sri Krishna Uvacha. Поэтому, когда Вьясадева записывал Бхагавад-гиту, там он использовал Шри Бхагавануача, а не Шри Кришнауача. And because Krishna speaking the Bhagavad-gita, it's about Krishna, therefore Krishna is Bhagavan, so he is the supreme Bhagavan, and not this Bhagavad-gita is not referring to other persons who have similar titles. И поскольку им Кришна рассказывает о себе как о Бхагаване, поэтому слово «Бхагаван» в высшей мере относится именно к Кришне, а не к другим, вроде, казалось бы, тоже Бхагаванам. Okay, thank you. Yes. Хари Кришна, я не до конца понял ответ на вопрос Прабху по поводу решимости. То есть зависит ли решимость от кармы, способность проявлять степень определенной решимости от нашей предыдущей кармы или нет? Или это вопрос... Последствий, вы имеете в виду? Да, да, последствия нашей кармы. То есть или мы можем проявлять решимость, ну, это вопрос выбора в этой жизни. Prabhu wants to clarify on one of the previous questions in relation to determination. So whether it is correct understanding that our determination fully depends on the on our karma or on our karma, the what we've done in our previous lives, or it can solely be developed in one, this present life only. Что такое свобода? Я не понял, что значит свобода выбора. У вас в левой руке, смотрите, что есть. Что наша решимость, она больше относится к свободе выбора в этой жизни, она опирается. So whether it's the result of becoming free from previous karma, or it's a matter of our free choice. Well, your last life and even activities in this life are going to affect your determination. То, что мы делали в прошлых жизнях, несомненно, будет влиять на наш, на уровень нашей решимости. Yeah. So you,
there is an effect from the our activities in the last life. If you were determined in your last life, you're definitely going to carry that mood over in this life also. Несомненно, то, что мы делали в прошлой жизни, оно будет влиять, иметь значение. Например, если мы уже в прошлых жизнях проявляли необходимую такую решимость, то but мы сохраним ее и в этой тоже. The power of devotional service is to destroy the effects of previous karma. Но мы знаем, что могущество преданного служения таково, что оно разрушает последствия предыдущей кармы. So keep trying to be determined until you become determined. Таким образом, мы продолжаем стараться быть решительными, покуда нам не удастся стать решительными. You can't figure out whether I was determined last life or now, how much I was, and just keep trying, and then your determination will eventually manifest. В любом случае, мы не сможем определить, так, в прошлой жизни был я уже решительным или нет. Нет, просто мы в этой жизни стараемся быть решительными, стараемся, покуда она полностью не проявится. Yeah, determination is mostly affected by our attraction to sense gratification. И наша решимость в большей степени на нее влияет то, насколько мы привлечены желанием удовлетворять свои чувства. And Prabhupada mentions that if you give up sex life, then it's more easier to become determined. И Шрила Прабхупада отмечает, если человеку удается отказаться от половой жизни, то ему значительно легче быть решительным. Yeah, so the more you one gives up sex life, the more determined one can become. Иными словами, чем больше человеку удается отказаться от половых отношений, тем больше, более решительным он может быть. And that's subtle and gross sex life. Это включает в себя не только грубые половые отношения, но и тонкие тоже. So, if we give up the gross sex life, then we still have to deal with the subtle sex life. То есть вроде бы казалось бы нам удалось уже отказаться от грубого половых отношений, но все равно впереди еще отказ от тонких отношений. And that's profit, adoration, distinction. In other words, to want to be known as an advanced devotee, to want to be glorified. These are forms of subtle sex life. То есть это тонкий секс проявляется в желании выгоды, почести и славы. То есть желание, чтобы меня считали очень продвинутым, преданным, известным, чтобы обязательно я был и так далее. So you can see, you reflect on yourself, how much you're still looking for recognition, glorification, position, praise. You know, if you're still looking for that, that means there's still elements of subtle sex life there, and that also slows down your determination. И если мы внимательно заглянем себе в свое сознание, и если мы разглядим, что там до сих пор присутствует желание почести, славы, чтобы мы выделялись как-то из толпы, то это означает, что у нас есть что-то, что еще препятствует развитию нашей решимости. But let's see. There's a verse in the Srimad Bhagavatam in the fourth canto, eighth chapter. It's actually verse number 30, where Prabhupada poses the question. And the question is, some people say Krishna consciousness is easy, and some people say Krishna consciousness is difficult. В Шримад Бхагаватам, в комментарии к стиху 4.8.30 Шрила Прабхупада задает вот этот вопрос. Иногда люди считают, что сознание Кришны просто, а некоторые считают, что оно сложно. So what is it? Is it difficult or easy? Так как же понять, все-таки оно сложно или просто? Сам Шрила Прабхупада поднимает этот вопрос в этом комментарии. He says, for those who are determined, it's easy. For those who are not determined, it's difficult. И он сам же отвечает, те, кто решительны, сознание Кришны очень просто, а кто не обладает такой решимостью, для них оно очень сложно. Yeah. So determination is such an important part of our process that we need to develop that determination despite whatever else is going on, and that way we make fast progress in Krishna consciousness. Поэтому вот этот аспект, решимость, очень важна для нашей духовной жизни, и нам очень необходимо приложить усилия, чтобы ее развить, невзирая ни на что, что вокруг нас происходит.
So Lusa Rupa Goswami says, Utsahan Nishchaya Darya. Utsahan means enthusiasm. Nishchayan may means determination, and Darya means patience. So you put these three together, they all support each other. И вот в Упадешамрите Шрила Рупа Госвами произносит вот этот известный стих «Утсахан ништья дарьят», что означает энтузиазм, терпение и решимость. И когда эти три вместе соединить, то они дают грандиозный эффект. So what is enthusiasm? Что же такое энтузиазм? You can't be determined unless you know what enthusiasm is. Невозможно быть решительным, если не обладать и тем более не знать, что такое энтузиазм. So Rupa Goswami says, enthusiasm means to use your intelligence to follow the process of Krishna consciousness. Энтузиазм объясняется, что это использование своего разума, чтобы следовать процессу сознания Кришны. That means you have to apply the proper understanding to whatever you're doing in devotional service. That's enthusiasm. Энтузиазм — это означает применение правильного понимание в отношении всего того, что мы делаем в сознании Кришны. If you don't know why you're doing what you're doing, and you're just doing it, and you do other things because that's also nice, then you haven't really understood what is enthusiasm. То есть, если вы делаете это просто потому, что, ну, вроде это здорово, но при этом не понимаете, почему именно так и это нужно делать, и на фоне этого поэтому мы делаем и многие другие вещи, потому что они тоже вроде бы как хорошо, то, по сути дела, об энтузиазме речи не идет. So Rupa Goswami says, to work in devotional service with intelligence, that's enthusiasm. И поэтому объяснение таково. Действовать в сознании Кришны с разумом — это энтузиазм. That intelligence keeps you fixed in the mood of determination. Вот этот разум позволяет нам оставаться в состоянии решительности. And when you become determined, then you don't worry about getting results so much, you're happy. And therefore, one can develop patience really easy. И когда мы уже развили вот эту решимость, то мы уже не переживаем о том, приходят нам результаты или нет, то, соответственно, на этом фоне уже легко развить и терпение. Yeah, because patience really means to, you know, to practice the process in such a way that I'm not looking for any results, I'm simply looking to serve, that's all. А терпимость развивается на фоне сознания, что я не ищу каких-то конкретных результатов для меня. Я просто хочу служить. Вот и все. Does that help? Это как-то помогает вам? Okay, so I think we'll stop here. Давайте здесь закончим. Srimad Bhagavatam ki, Srimad Prabhupada ki.